Суд пройдет спокойно. Спецназ гарантирует. Сегодня бойцы спецподразделения судебной милиции Грифон показывали свои навыки. В нашем городе в эти дни проходят все украинские соревнования сотрудников службы. Защита и сопровождение осужденных – это главная задача бойцов спецназа «Грифон». Сегодня на учебный полигон запорожской милиции приехали лучшие сотрудники службы со всей страны, чтобы показать свой уровень подготовки. Служба у нас молодая, мы, допустим, помоложе наше подразделение, чем там «Беркут» и там все остальные спецподразделения. Направление деятельности перспективное. Той рівень, который они покажут, это для нас теж как лакмусовый папірець. Он нам покажет, насколько готовы, насколько профессионально подготовлены сегодня подразделы в целом по державі. Стрельба, полоса препятствий, физподготовка. Испытания, которые приготовили организаторы, максимально приближены к реальным. Но главное, по словам командиров, внештатную ситуацию предугадать и предотвратить. Иногда бывают реальные ситуации, когда за правонарушителями и так далее нужно бежать по пересеченной местности в городских условиях, то есть через заборы перескакивать и так далее и тому подобное. И отступать некуда нужно правонарушителя догонять. Комплекс, вы видели, включает в себя очень много ситуаций, в которой милиционер, наш сотрудник, должен уметь не только выстоять, а еще принять правильное решение и, как говорят, не пойти в рость законом. У них дуже багато функцій, ну, наприклад, є така функція, як фізична охорона. От, значить, фізична людей, які задіяні в кримінальному судочинстві. Звичайно, завдання основне це попередити. Не только кулаками махать, но и головой думать. Бойцы Грифона сегодня сдавали и письменный экзамен. Им надо знать юридические тонкости своей работы. Любому гражданину, если что, сотрудник сельскохозяйственного Грифон должен оказать хотя бы посильную и юридическую помощь. Ну и если, не дай бог, произойдет какая-то ситуация, и медицинскую первую помощь оказать. На уголовном кодексе, процессуальном кодексе построена вся работа милиции. И также нормативная база, которая регламентирует именно работу судебной милиции. То есть для того, чтобы правильно его использовать, его для начала надо знать. Любое такое соревнование, пусть даже и однодневное, можно смело приравнять курсом повышения профмастерства, уверены в милиции. По словам командования, дух соперничества и экстремальность испытаний дают порой больше, чем месяцы подготовок. Есть чему поучиться у нас, есть нам у кого-то чего-то получится. В общем, соревнования, я считаю, что должны проводиться, и дают они очень хороший положительный эффект. Сами себе нормативы, это непростые, поскольку это специальное подразделение, на которое ставятся специальные задачи. От этих сотрудников, от этих бойцов зависит спокойствие работы нашей судебной системы. От каждой области в Запорожье приехал лишь один участник. Это бойцы, которые уже успели завоевать звания лучших в своих регионах. А имя победителя всеукраинских соревнований будет названо завтра.